Я а из Москвы. Вы откуда, если не секрет? Я из Телевива. А здесь в рулетку вы заходите с какой целью, что интересно вам обсудить, поговорить о чем? О а России с россиянами, о а России говорю. Узнаю у них там о России то, чего мне непонятно, например. Такие вот в основном разговоры. с нами, с нами давно были в Да, да, очень давно, поэтому вот мне и интересно. Жаль, что вот вы недавно не были в Москве. Вот сейчас вы были. Почему? А мне, да, мне потому... вообще не жаль. А что, что я там должен был увидеть особенного? Вы, вы увидели бы ту Москву, которая сейчас, тот метрополитен, который сейчас и все А что там такого уникального? Нереальный город, нереальной красоты, чистоты вообще современности. Красоты, и чистоты, да комфорта, безопасности. И вся Особенно всякая. по безопасности, да. Это э, надо было мне с тобой год назад э, поговорить, да, когда у вас там э, э, расстреляли сколько народу, сожгли. Вы же сами сожгли э, в концертном зале. Сколько человек там погибло? Мы сожгли. Ну вы, а кто сожгли? Болеете чем-то. А нет, я ничего не болею. А кто сжег их? Не, подожди, а кто сжег их? Там не спасали, не было ни пожарных, ничего. Люди сгорели. Ну, а кто их сжег? Это Путин. Путин их сжег. Нет, Это Путин слой... то само собой. Но ну, мы сейчас Это про конкретный случай говорим. Нет, так я... э, сколько людей, сколько человек там погибло? Ты помнишь? Путин сжег. Путин сжег. по камерам определили. Что он в черном плаще так использует? Ну, да, мы это, это уже прошли. Чего ты возбудился-то? Он подъехал. Ну хорошо, хорошо. И брось, нет, ну мы зададим вопрос. А кто их там? Я пульки, тебе не пульки. этот вопрос задал, я тебе задал вопрос: сколько а человек пульки. там погибло? Я тебе задал вопрос. В твоей безопасной Москве сколько я человек не... погибло в Крокусе в безопасной и Москве? Давайте, прежде чем я отвечу вам, вы выпейте водички, лучше с Валерьяночкой, вы не возбуждаетесь. Давай да? ты мне ответишь, ну, я что, не возбуждаюсь что, абсолютно. Что, я все жду, что, когда ты, прекратишь возбуждаться и ответишь мне все-таки на мой вопрос. Я хочу начать возбуждаться, но не могу никак. Э, сочувствую. Э, Тестостерончика со попей, э, в капсулах продается отдельно или ну, там проколоться надо, я не знаю, насколько у тебя <связь> <связь> а это на вопрос: Ты будешь на мой отвечать или нет? На какой? А, ты уже забыл. у тебя с памятью туго. Да, э, с нормально, не я не с, с россиянами привык тут общаться, я знаю, что у вас памятью да, туговато. Э, не проблема, я тебе повторю: Сколько человек погибло в теракте в Крокус-Сити? Я не знаю, во сколько. Я тоже не знаю, я же тебя спрашиваю, это же у тебя там погибло. Вот у нас я был меня... и теракт. Я знаю, сколько человек погибло. А у тебя сколько погибло? в Твоей безопасной а я... Москве? Я не знаю. А почему ты не знаешь? Ну, потому что. Мне... А и как же ты знаю. сделал вывод, что у вас безопасная Москва? А есть, так сказать, рейтинг городов такой. Рейтинг? Знаешь? Да, рейтинг городов. Интересно, да. давай посмотрим. Да, это первое. А второе? Есть рейтинг людей. Отзывы, вернее, людей. Различные. Я слышал, да, но что Москва людей. превратилась в этот, в Исламобад. Это я слышал. Вы, не не обижайтесь. Очень, очень безопасно. Вы, подожди, не я, обижайтесь. Я, подожди, я забыл загуглить, хочу рейтинг безопасных городов мира. Не обижайся. Такая обиженка конкретно ущербный такой. Бедный. Кто тебя обидел? Что с тобой случилось? Почему тебе так плохо? Подожди, не плакай. Ну, подожди, я же гуглю. Ты мне мешаешь с твоим нытьем мешаешь мне здесь гуглить. Ну, Сурончик не поколол. Тебе походу надо. Мне он предлагает. Ну все, все, ну не стани. Ну слушай, вот это твое скопчание, это действует на этот самый. Смотри, я... по данным индекса, я тебе рассказываю. Я... Москва в 2025 я... году. Я... Подожди, я... дай я тебе звук выключу. Я же тебе про рейтинг. Ты сказал, э, безопасный, куда ты свалила, чучело? Ой, свалила. Вот интересный рейтинг, между прочим. И смотрите, как интересно. Это, кстати, очень интересно. Жалко, я раньше не интересовался. Э, вот э, 2025 год, это ну вот сегодняшний год, э, Москва занимает 114 место в рейтинге самых безопасных городов мира. Но что тут интересно? Интересно то, что э, 19-21 годы, ну, то есть перед войной, да, занимала 37 или 38 место. Прикиньте, как интересно, что они с 38 восьмого места за два года, за три года на 114 четырнадцатое место укатились. Здравствуйте. Привет. Вы... А что ты мне ее показываешь? А, Вы а, а, еврей? Ты со мной да, Вы я еврей. Да. Книги сзади, это еврейские книги, да? Ну, да религиозные В том числе, да. Что вы думаете про войну в Палестине? В Палестине нет войны. В Палестине есть война. Где? В Газе. Так Газа это не Палестина. А что это? Это э, отдельный от Палестины анклав. Сборище террористов. Там, э... А? Это не важно, там такие же люди, которые сейчас умирают. Какие такие же люди? Как бы вы, как бы вы их не называли, кто они, евреи, палестинцы, арабы, неважно кто, кто бы они ни были, они умирают. Они умирают, потому что они напали на Израиль и, конечно, они сейчас. Помираются. Они не напали на Израиль. Как это они напали? А что они сделали? Они не напали на Израиль. Израиль напал на Газы. Это когда было? Когда Израиль напал на Газы? Просто такие больные люди. Тельхай. Ты из какого города? С Москвы. Из Москвы. Да. О чем беседуешь? О разном. Например. Про политику говорю. Слушай, и ты считаешь Москву безопасным городом? 50 на 50. Ну как это? 50 на 50. Ну так 50 на 50. Или безопасный или небезопасный? Ну как-то надо выбрать все-таки. По твоим ощущениям, все-таки он больше безопасный или больше опасный? Больше безопасный, чем опасный. Больше безопасный. Я просто такой интересный рейтинг увидел. знаешь, В 2021 году в 2021, Москва в рейтинге безопасных городов в мире была на 37 месте. А сегодня, в 2025 году, Москва находится на 114 месте. То есть за 4 года, прикинь, как укатилась далеко. Как ты думаешь, с чем это связано? С текущей ситуацией какой, в мире. Какой текущей ситуации? Нет, причем здесь мир, если мы про Москву говорим? В Москве какая а текущая Москва ситуация? Не в мире находится? Москва, ну, в мире, можно сказать. Но причем здесь ситуация в мире, если мы про Москву? В Москве что случилось такое? Потому что Российская Федерация находит, находится сейчас в войне. А, Москва, это... как и ее столица, находится тоже в войне. В войне. Поэтому, да? Угу. Поэтому скатилась, да? И как ты а, а к этому относишься, к этому факту? Вполне адекватно. Адекватно? То есть, да. то что твоя сторона воюет в другой стране, это адекватно. А что сейчас с Израилем происходит? Он не на воюет разве? На Израиль напали так же, как на Украину, и Израиль воюет вынужденно, конечно. Если бы на Израиль не нападали, Израиль бы не не воевал. Никогда ни одного дня в своей жизни Израиль бы не воевал, если бы на него не нападали. А -а -а. Все все войны в Израиле, которые были, все были начаты с нападения на Израиль. Угу. Да. Угу. И, так э, Россия почему напала на Украину? А, -а, а. Вот с этого и соло начинать. Ну. Ты мне хочешь сказать то, что Россия просто так напала на Украину? И то, что она, она реально напала. Я не Ты говорил серьезный? тебе, что Россия просто так напала на Украину и не хотел этого сказать. Я у тебя спросил, почему Россия напала на Украину? Защищая свои границы. Это напала, защищаю. Я тебя правильно? Конечно. Да. Да. А как по-другому? А как она защищала свои границы? Ну, От чего она защищала? Я не понимаю. Объясни мне, что случилось? Такое, что Россия была вынуждена напасть. Но я так понимаю, по-твоему, что это вынужденная была мера, так? Да? От НАТО. А НАТО тут при чем? В Украине нет НАТО. А в, смысле? а в смысле НАТО при чем? Ну, в Украине нет НАТО и не было. Когда Россия напала на Украину, там и не было НАТО. Mm -hmm. а так, а почему она напала? Причем здесь НАТО-то вообще НАТО вот есть сейчас в Финляндии, есть НАТО, с вами граница. Хорошо, Вы нападаете? хорошо, да, свои границы от Европейского Союза. А в чем проблема с Европейским? У вас есть на границах Европейский Союз. В чем проблема с У -у -у. Европейским Союзом? У вас и НАТО на границах есть, и тоже нет никакой проблемы. А при чем здесь Украина? А? Тем более, что Украина в Европейский Союз и не вступала. И никто ее туда не приглашал. Потому что ее просто туда не берут. Так, не туда. так от чего защищалась-то Россия, если Украина не шла в Европейский Союз и не, не приглашалась в Европейский Союз? Они очень хотели туда вступить. Они пытались туда вступить. Хотеть можно все, что Мы угодно. Просто не... Россия Давай, старый, хотела нахуй. вступить в НАТО. Давай, старый, нахуй, не перебивай меня, блядь. Тихо, так ты, ж, так ты ж говори нормально. Тихо ты, не, нахуй, не, не перебивай меня, тихо, меня старый, Что Ты возбудился, блядь. слышишь? Свинота, свино, а свино, что ты возбуждаешься? Давай смотри, старик, Угрызи там этот старик, самый смотри. свою стелетку молча, в смысле не молча, а нормально, не надо возбуждаться. Давай. Давай, старик, не арина. Шариков, грязи свою стелетку и рассказывай. Понял, блядь. Что случилось, что угу. вы напали на Украину, что там случилось, Давай. Да никто не нападал. А что вы сделали? Просто. Нужно защищать свои границы. Вот и все. Нет, Чучело, смотри, ты что-то плаваешь. Мы уже это обсуждали. Никакой защиты границ не было. Нечего было защищать. Ни Европейского а Союза а не было в... в Украине, ни НАТО не было в Украине. От чего защищать а? Шалька, а, знаешь, почему а? Почему не защищать? было? А Подожди, я. смотри, почему не было НАТО в Украине? Потому что Украину в НАТО не взяли. А почему да Она не хотела в НАТО. в НАТО, по закону Украины, она не должна была вступать в НАТО. И был такой закон в Украине, э, -э, Украина не могла идти в НАТО, по закону Украины же. Она в НАТО и не могла идти. Ага, ага. конечно, да. смешно. Не смешно. Они а хотели вступить в НАТО, хотели вступить в ЕС. Define, Когда старые, хотели вступить в НАТО? Тихо, Шариков, давай ты не будешь возбуждаться, я же тебе сказал. Грязи селедку. Если ты чувствуешь, если бы я возбудился, послушай, Шариков, когда ты чувствуешь, что ты возбуждаешься, грязи селедку, чтобы тебя попускало немножко. Да, вот грязи свою селедку, Чучело, Расскажи мне, когда Украина хотела вступить в НАТО? Всегда. Всегда, всегда, Чучело? Вот Россия хотела вступить в НАТО. И ничего не мешало. Почему Россию не взяли в НАТО? Как ты Россия думаешь? Россия хотела вступить в НАТО. Конечно. Что, блядь, болеешь нахуй, дурачок Путин, блядь. Путин хотел... Ну, я же тебе сказал, Шариков, не возбуждайся. Не надо. Грызи селедку. Ты же вроде бы... У тебя вон в пасти селедка, а ты возбуждаешься и возбуждаешься. Она тебя уже не успокаивает, да, тебя селедка? Что тебе надо? Тебе чтобы успокоиться... Что надо тебе надо, чтобы успокоиться? Что за Шариковы такие пошли? слышите, я и будет долдонить свое и долдонить. Ой, что за харики вы пошли? Уже и селедка не помогает, ничего им не помогает. И уриной запивает, и все равно не помогает. Ничего не помогает.